Было когда-то интервью, просто один из пидоров давал. Да. Он ходит очень тихо, стреляет очень далеко и очень сильно мощно. Ну то есть использует такую нестандартную тактику ведения танковой войны. Вот и в принципе он называл да пантерой». Черная Пантера. Черная Пантера из-за чего? Потому что э, танки у нас э, были э, кон конговской вроде модификации. Вот, и у них были к башне приварены, э, зип, ну, приварен большой зип, вот, и с так называемыми банановыми ящиками. Вот. Ну, там сетка такая, получается, сбоку шла, в которую, в принципе, можно было кинуть матрас, лечь и ехать, короче, в ней. Вот. Что-то довольно-таки удобно было. Вот, и из-за этого контур танка напоминал э, Пантеру. Я думаю, что, скорее всего, из-за этого они думали, что у нас там офигенная натовская техника. Вот. Полностью дома просто сдувает. Причем он наводится даже на групповые цели из нескольких человек. Поэтому это что-то новое и, скорее всего, не наше. Они его прозвали «Черная пантера». Теперь мы охотимся на «Черную пантеру». И все тому подобное. Но по факту получали пизды от чего? От 64.